Где лечить пневмонию ребенку? Дома или обязательно нужно ехать в больницу? Для начала необходимо понять, что решение о госпитализации или о том, что нужно остаться дома, нужно решать совместно с вашим лечащим врачом. А вообще, не все пневмонии требуют госпитализации, даже у детей. Если нет осложнений, одышки, ребенок активный, нет ужасных изменений параметров в анализах, и мы видим хороший ответ от лечения антибиотиком спустя 3 дня, то можно лечиться дома. Но если ребенок маленький, а это, как правило, возраст до 4-5 лет, то я бы всегда ложился в больницу. Также на решение о госпитализации будет влиять и то, как родители выполняют назначение доктора.